Большой Головинский пруд в Головинском районе. Сейчас я его сниму. Это Головинские пруды, есть еще Малый и Верхний. Рядом еще Михалковские пруды. Ну вот этот самый крупный из них. 20 августа. Такие деревяшки. Много ловят рыбу. На Дегунинском пруду еще больше рыбаков было, поэтому я снял только половину. Там вообще было усыпано. Хотя забор. Купаться нельзя. Это парк в районе Кронштадтского бульвара. Еще Михалковская улица. Недалеко отсюда. Поэтому есть еще Михалковские пруды. Ну, конечно, уже зарос кувшинками. Но места много. Тротуар широкий. Много лавок, то есть есть где посидеть. Так, вот там дальше видно вообще песок. Прудов в Москве много. Почти в каждом районе есть... О, кот. Да. Куда он денется? Коты. Самые крупные по площади Борисовские пруды. На юге Москвы, вот недалеко от этого места проходил фестиваль фейерверков 2018, 18 и 19 августа, Ростех, Братеево, на берегу Москвы-реки. Ну, я в прошлом году снимал, выложил уже 4-й год подряд, он проходит в одном и том же месте. Новостройки, ЖК на Водном. ЖК Маяковский, ЖК Невский видно. Мосты. Там много ловят рыбу. Утки. Прокат лодок. Прокат лодок еще есть на Большом Ангарском пруду. В парке Ангарские пруды я это тоже снимал. Да, это лодки. Песок. Детские площадки. Так, здесь уже побольше. Народу все в песке. Ну, такой, как пляж. Купаться, конечно, в таких местах нельзя, в прудах. Ну, вот сидят на травке. Еще детские площадки. Костер, жарят шашлыки. Это какие кочки. Так, сейчас будет подъем. Я покажу, что наверху происходит. А, наверху Михалковский пруд. Но он, конечно, поменьше, чем Большой Головинский, но все равно его видно.
О, красивая. Такая. То есть я приближаюсь к мосту. Вот мост. Такие красивые ворота. А вот и мост. Виднеется. Еще дома новые. И район Головинский. Сейчас я перейду пруды по мосту. И поеду дальше. А, красивые пруды. Вот туда, это в сторону Головинского шоссе и Нарвской улицы. Да, в сторону Онежской улицы и Михалковской. Дальше. Такое небольшое отдаление. И сейчас я уже приеду к тому месту, где я начал. Я проехал по кругу большой Головинский пруд. Вот. Приближение к тому месту. И все. Дальше я уже ездил. Там деревянная, ловят рыбу, утки.